Всем привет! Приобрел на Яндекс.Маркете вот такой маленький моющий пылесос. А все потому, что наш кот нещадно сыт на наш диван. Обоссал все углы, все, вон там все в разводах было, в желтых пятнах. Вот тут вообще кошмар, два огромных пятна. Сейчас прошел первый слой химии. Очень доволен результатом, уже даже после первой попытки, так скажем. Пятна исчезли, осталось вымыть химию чистой водой. Вот сюда заливается химия, сюда отработка спускается. Еще не весь потенциал я изучил этого пылесоса, так как остался еще пар. Он может обдавать вместо воды паром, это очень круто. И также может подавать горячую воду. Он нагревает воду и подает вместо холодной. Вот, можно мыть окна, полы. Вообще очень крутой пылесос. За эти деньги я вообще очень доволен. Пользовался профессиональным оборудованием, и скажу вам, этот пылесос сосет конкретно тоже, я вам могу сказать. Поэтому рекомендую к покупке. Если кого заинтересовало, могу оставить ссылочку в описании.